Тянем глаза. Тут может тянет. Вот он. Получается. А там нету, там дальше. Дальше нет, это все, это маленькая пещера. Все пещеры размыты. Ну что, давайте будем выходить тогда? Да. Все побывали? Да. Пещера. Раньше люди Кто жили. посмотрел, ребята, выходим. Выход, Оксана. Жили давно. Человек Здесь там. давно жили. Монтан. Вот, вот, Оксана Монтан. вот. Смотри. Глаза, нос, рот, то есть сбоку. Каменное образование. Не поняла. Ну вот смотри, Оксан. Это как лицо. Осторожно, головой Глаз, ударишь. рот, нос. Надежда Рот, Викторовна, нос, там вообще что-то чудесно. Да, но это просто в камне так образовалось. А где там писаница-то нет? Нет, мы же не пойдем скорее А вы писать. что там фотографируете? Нет, я показываю лицо древнего человека образования. Я залезу. Голову аккуратно. Пока посмотрел, выходите, пожалуйста. Сейчас, Саш, выйдем. Вот, смотрите, глаза, нос, рот. Это в профиль получается, вот он полностью. Ага. Классно. Только осторожно. Ну что, все, пойдемте? Там, дети выходят. Выходим. Головы аккуратно. А сколько лет пещера, сколько лет? Много очень. Много. Ой! Еще кому-нибудь подай. А там... Чего за такие? Можно? Давай, проходи.